Я все-таки попрошу на сцену выйти всех участников этого нашего торжества. Вокальный ансамбль «Заряна» Елена Тракай, Ирина Шендарова, Марина Хрипун, Алла Зипрова, Александр Боровенский, Наталья Писаренко и Юрий Гряк, Ирина Пономаренко, Трио Флейм, Алена Браскулина, Кристина Лобач и Трио Дети Солнца. Вот он настал момент чарующий, торжественный. Для кого-то может быть он сладкий, для кого-то горький. Но тем не менее, я приглашаю наставников команд на эту сцену для объявления результатов. А вас и а вас и друзья. Ваши аплодисменты. Участники волнуются. Вот находит головой, головой Елена Волкон. Она все знает. Пожалуйста. Ну, во-первых, я хочу начально всех вас, всех без исключения поздравить с первым туром, чтобы мы его... его все пережили, Юрий Михайлович, что-то за проблему у вас. У него праздник сегодня. И тоже хочу вас поздравить всех с праздником, потому что сегодня праздник не только работников культуры, но и аматоров народного мастерства. Так что это ваш праздник тоже. Я хочу сказать, что сегодня кто-то поразил, кто-то ошеломил, кто-то... Вообще я в шоке. Поэтому я думаю, все у нас получилось. Согласны со мной? Ну и Елена Анатольевна наверное, кто-то был на этой сцене не первый раз. В моей команде есть люди, которые впервые вышли на эту сцену. Я думаю, она вас не подвела. Эта сцена сегодня у вас все получилось. Есть маленькие погрешности, это мы будем с вами с каждым разбирать. Но в целом у нас все получилось, все состоялось. Те образы, которые мы с вами хотели донести, мы их донесли. Культуру поведения на сцене мы сделали. Правда, я думаю, все было красиво. Но вы знаете, никогда не понимала эти условия, когда надо кого-то в обязательном порядке убирать. Вот сегодня здесь такие все яркие, такие все красивые. И сегодня здесь, на этот момент, шоу покидает. А знаете, мы сегодня решили нашим, нашим дружным составом, поскольку у нас сегодня праздник, шоу не покидает никто. Сам. Первый тур окончен. Мы встретимся с вами. Через некоторое время на втором туре «Голос Белокуракищины-2». До скорой встречи, всем удачи! С праздником у вас! Спасибо! Ты здесь, мечтал быть на эстраде, Поколесить по стелам города. И вот сегодня снова в этом зале Не веришь быстро прожитым годам. жизни здесь вместе на И даже если